Здравствуйте, мне 23 года, меня зовут Саша. На данный... Только громче. На данном этапе жизни меня волнует судьба Украины и моя судьба, и поэтому я здесь. Я хотел сказать о том, что... Я закончил вуз, я получил образование, и я не могу работать по своей специальности. Я должен искать низкопрофильную, низкооплачиваемую работу, зачастую грязную, тяжелую и неблагодарную. Я хочу жить в стране, в которой я смогу своим трудом, своим умом, своими руками зарабатывать достойные деньги, на которые я смогу содержать себя и свою семью. Я хочу жить в нормальной демократической стране. Это то, чего я хочу сейчас.